Lada Vesta NG, кросс 60 тысяч. Начал скрипеть рычаг. Я вот его смазывал ВДшкой, моторным маслом, но все равно этот скрип при езде раздражает. Там уже я все залил, не помогает. То есть там где-то еще скрипит. Все залито. Стало, конечно, чуть меньше, не успел снять, но все равно этот скрип при езде раздражает. Вот такая проблема на 60 тысячах. Плюс на третьей передаче, когда вы обгоняете, включаете третью, она начинает вибрировать на большой скорости. В жару, вот она сейчас возвращается, в жару не возвращается. То есть, например, первый опускаете рычаг, а он действует в этом положении. Сюда он не возвращается. Как похолодает, начинает работать. Ну, естественно, гул с коробки ВАЗовский всегда с вами. Вот. Спасибо.